Друзья, я уехал из елок. Там, в общем, ничего нет. Мне просто повезло найти два шампиньона. Вот я еду свои березнички. Смотрите-ка, что попалось интересное мне по пути. О, друзья. Какой гриб попался. Обалдеть. Он хороший, но вот видите, только начал здесь плеснеть. Это я вырежу. И все. Вот это находочка. Как вам? Оказывается, есть грибы. В прошлый раз я здесь был, 4 дня назад. Я его не видел. Вот как раз, может быть, он был маленький, а теперь вырос. Красавчик. Ну что, поехали дальше. Помимо дубовичка, я тут увидел желтенькие грибочки. Смотрите, какие лисички кабана. Хорошие. Может быть, края немножко подсохшие, а так мясо в них еще есть. Пожарить. Плюс дубовик, смотрите. У меня уже, друзья, сегодня жареха обеспечена. Зачистил дубовичок, чистенький. Вот эту плесень вырезал, смотрите, как посинел. Но гриб шикарный, это прям обалденная жареха сегодня. Я прям счастлив, друзья. Представляете, в отпуск пошел, неделю уже без грибов. Хорошо, вот подосинники с друзьями попались, чуть-чуть. Но это, конечно, ни о чем. Отпуск без грибов — это худшее, что можно придумать для грибника. Доехал я до своего лесочка под названием Кусочек. Вот, немножко лисичек наковырял. Запах здесь, друзья, классный в лесу. Он лесной такой, насыщенный. Ну, лесочек, давай, дай мне грибочков. Краешек березового леса, друзья. Я решил заглянуть на грибничку, где я обнаружил 4 дня назад грузди. И что вы думаете? А вот он. Грузди есть. Он, наверное, был тогда маленький. А сейчас вырос. Такой вот мохнатый красавчик. Груздя нашел. Отлично. Да, это то, что надо. Но одного мало, еще бы. Возле лесочка я обнаружил иван-чай. Листики хорошие. Сейчас я его соберу. Сделаю еще одну партию иван-чая. Паук. Болтается у него тут жертва. Стрекоза попалась. Я его спугнул. Он маханул наверх, паук. Здоровый. Какая лошадь. Пакетик набрал. Пам-пам-пам-пам-пам. Осинничек. Зашел и увидел шляпочку. Есть шанс, что гриб будет неплохой. Ну, да, друзья. Гриб действительно неплохой. Ха-ха. Подосинник попался серый. Видите, надломилась ножка чистая. Шляпка, это вот он, видимо, он тут еще один сидит. К нему прикасался. Во. Во какой. Ну, на нем слизень сидит. Кушай, иди, дружок, погуляй. Так, это мы заберем. Вон, видите, тут корень, что ли, помешал он вылезти всем. Тут еще кусок шляпки. И вон ножка.
охота. О, какая ножища. Ну что ж, к дубовичку еще и подосик. Это уже жареха. Даже еще вкуснее станет. Красота, друзья. Забираем. Вот говорят на этот гриф, подберется к дердоват. Смотрите, он синеет, как и подосинеет. И растет Василий. Так что, я думаю, однажды ученые придут к мнению и назовут этот гриб правильно. Подосиновик серый. Мое путешествие продолжается, друзья. Уехал я в глухой лес. Сегодня много где катаюсь. Думаю, ну здесь-то хоть что-нибудь найду. И ведь нашел. Смотрите, какие красавчики. Мы их аккуратненько. Оп. О, какие. Молодежь вообще. Бархатные просто, друзья. Дубовички. Ой, какие. Смотрите, цвет. Да? Да. Это то, что надо, друзья. Спасибо, лесовичок, за такой подарок. Сегодня все-таки день по дубовикам удался. Пускай их 3 штуки, но я счастлив. И еще, смотрите, малыш и вон малыш. Они как будто только начинаются. Так, я отсюда отойду. Так что, класс. А вот здесь, кстати, был баранчик тогда. Есть контакт. Жареха обеспечена. Пойдемте дальше. Вот здесь на солнышке лучше видно. Смотрите, какой цвет. Ой, какие грибочки. А, есть счастье. Ха, молодая лисичка немножко на жарешку. Вот так. И есть немножко грибов. Фу. Очень радостно, когда хоть что-то попадается. А то так ездишь и пусто везде, представляете? А уехал далеко. Еще и в отпуске, и без грибов, друзья. Ой-ой-ой. Березка, и смотрите, какой стоит. Ну и вот оттуда аккуратненько, оп, и вытащим молодой дубовик, крапчатый, сеточки на ножке нету. Кстати, по вкусу этот дубовик мне больше нравится, чем оливковый, хотя тот тоже вкусный, но этот вкуснее. Он уже ближе по вкусу к белому грибу. Красавчик вообще. Это уже сегодня 4-й. Обалдеть. Забираем. Фу. В общем, друзья, смотрите, потихонечку. А в корзине уже совсем не пусто. И лисички попадаются здесь. Все чаще и чаще. Вот видите. Молоденькие. Есть. Лисички их тут немного, хотя бывает очень много в этих местах. А, ну вон, смотрите, россыпь попалась. В общем, здесь лисички попадаются. Сейчас нарежу, покажу. Ну, в общем, вот так получилось. Смотрите, половина своего редикюля набрал. Это уже хорошая жареха, может даже 2. Красота. Кто ищет, тот найдет. Я возвращаюсь обратно по лесочку.
И смотрите, кто меня ждет. Шляпочка ровная, смотрите, бархатная вообще. Давайте аккуратненько. Ох, какой. О, непогрызанный. Смотрите, шляпочка какая. Бархат. Грибной бархат. Небольшой, но какой красивый грибочек. Забираю. Идешь обратно, а грибы стоят. Смотрите, какой. Просто вообще шарик. Дубовичок. О. Вообще молодой. Ну-ка. Да. Я здесь проходил. Вот два гриба. Вон там сейчас сорвал. И вот еще один. Отправляйся в корзиночку. В общем, друзья, рука счастья получилась из дубовичков. Смотрите, какие. Ай-яй-яй, какие классные. Друзья, это вам. Передаю челлендж всем грибникам. Снимайте руки счастья. Передаю привет моему товарищу Олег, канал Рога в дом. Тебе привет, давай. Давай руки счастья. Я знаю, у тебя уже есть боровиковые. Но у меня дубовиковые. Пока что. Но я надеюсь, все еще впереди. А мы продолжаем поиски. Грибы закончились, друзья. Я поехал за земляничкой. За мускусной. Смотрите. Она есть. Такие вот крупные ягодки. Уже зрелые. О. Сейчас пособираю. Посмотрим, что получится. Ягодки есть. Пол баночки я набрал, друзья. Смотрите. Ягодка. И рука счастья на память. Ай, какой у нее запах, друзья. Обалдеть вообще. Ой, какой вкус. Ой. Ради этого стоит покорячиться на корточках. Вкус такой. Ну а из той ягодки сделаю варенье. В прошлый раз я раздал детям все. Всю ягодку. А теперь сделаю вареницу. Такая баночка получится. Чтобы было разнообразие летом. Я уже сделал клубничные, земляничные, земляника зеленая, черника. Теперь вот это будет. А дальше малина. Я надеюсь, найду. Отлично, друзья. Классная ягодка. Просто красавец. И вот такой сегодня итог, друзья. Листья иван-чая, грибочки. Жареха обеспечена. Ягодки на варенье. И еще листья иван-чая. Так что я доволен. Особо ничего нету, но тем не менее набрал кое-какой урожай. Будет и жареха, и варенье. Ягодок поел, погулял. Чего и вам желаю, друзья. Выезжайте почаще на природу. Здесь классно. Шум деревьев. Никакой городской суеты. Вот такое вот состояние. Ставьте лайки, кстати, друзья. До новых встреч. А я погнал. Желаю вам крепкого здоровья и счастья. Будьте счастливы. Ох, ясно вообще. Сказка. Но я, кстати, скорее всего, еще пожарю грибочки. Посмотрим, какие они на вкус. Дубовички в сливках. Вот. Огородный итог, друзья. Заехали с папаном поливать. Собрали 5 кабачков, 4 огурца и кабачков больше. Кабачки, кстати, вкусные. Так пластиками нажаришь. Ах, объедение. О, тыква растет. Где-то я еще видел тыковку. Вон она, тыковка растет.
ел. Вот она какая. О, какая большая уже. Тыковки будут. Главное поливать. Дубовички перебрал. Вот такие они синие. Сейчас замочу в воде. Грибочки после вымачивания стали светлее. Краска ушла в воду. Вот так вот окрасилась вода. Дубовички отправились на сковородку жариться в сливках. Вот так вот пожарились дубовички, и мы заливаем их сливками. Мне понравилось побольше сливок лить, чтобы прям насыщенный был сливочный, так сказать, бульон. Красота! Готово! Остается продегустировать. А здесь делается варенье. Немножко я подварил ягодку и оставил пропитываться сахарным сиропом. Что ж, все готово, друзья. Получилось две баночки варенья из земляники мускатной. Я ее все мускусной звал. Мускатной все-таки, правильно? Кабачки сегодняшние, огурчики свежие и дубовички в сливках. Ну что ж, попробуем. Благородный вкус он. Насыщеннее. Все-таки они близко по вкусу к белым грибам. Прям почти что белые. Белые, конечно, непревзойденные, но эти грибы прям рядышком. Обалдеть. Дубовички, класс, друзья. Вот такой поход сегодня получился. Грибы, ягоды, иван-чай. Красота, друзья. Скоро вам покажу, как иван-чай я готовлю. Сейчас покажу еще процесс, засниму процесс сушки и потом вам все покажу. Может быть, в следующем ролике. Ну, а теперь точно до новых встреч, друзья. Пока. Ходите почаще в лес за грибами. И всего вам самого хорошего. А главное, здоровья. Крепкого здоровья. До новых встреч. Пока, друзья.